меня телефон выключился. Так это, что я рассказывала-то? Про шарагу. На первом курсе нас выпускали. Вот. Прям на каждом перерыве. Потом запретили. На втором курсе мы курили с физиком. С возвращением. Вот. На втором курсе мы курили с физиком. А на третьем курсе нас никуда не выпускают. Ой, да ладно, господи. Он сам курил, стоял со мной. Не знаю. Типа нельзя. Кстати, мне уже спать надо ложиться. В натуре, вот я такого же мнения. Я протестую, вот серьезно. Ладно, я еще чуть-чуть трансляцию поснимаю и спать пойду. В смысле? Ты в общаге, что ли? Или что? Понятно. Ключи лучше делать у проверенных людей. Вот серьезно. Потому что такое могут сделать. Был тут на днях случай просто. Стирали. Не, так неинтересно. Если слуги за меня будут стирать, убирать, готовить, что я тогда делать буду? Блин, слуги? Да не, мне вообще слуги не нужны. Так же неинтересно жить. Нет, мне не нужны слуги. Не знаю. По-моему, не очень. Или очень. Не знаю. Хочу на море. У меня вот уже, наверное, второй день дикое желание. Да ладно, быть такого не может. Что там за ключ-то такой?
Офигеть. Странно. Мы тут с сестрой тоже недавно решили сделать дубликат ключей. Ого. Так вот, мы тут с сестрой тоже недавно решили сделать дубликат ключей от квартиры. Ну, не от моей, а от бабушкиной и от, ее, получается. Вот. Отдали 1000 рублей. Ну, там получается ключ от домофона, ключ от входной двери, 2 ключа от двери. Ну, короче, ты понял, наверное. Вот. Получается, от домофона подошел, от входной двери подошел, а от двери самой, главной, короче, понял, не суть. Ничего не подошло. Зачем? Я подписываюсь только на тех, кто ко мне часто заходит, с кем мне интересно. Вот. Да надо было. Сейчас уже, наверное, поздно. Привет. На тебя подписано. А что, так заметно, что я хочу спать, да? Не, я сейчас до 30 минут посижу и пойду спать. Вот. Но все равно долго уснуть не смогу. Пока. Не помогает. У меня перед сном очень плохая привычка есть. Я всегда думаю о плохом. Абсолютно всегда, сколько от себя помню. Всегда представляю ситуацию, когда близкий мне человек меня там предает, там обижает, еще как-то там, не суть. Я не знаю, как от этого отвыкнуть, вот серьезно. А еще я замечала такую херню, то что когда я начинаю... были моменты, когда я переставала думать о подобном, и у меня все становилось хорошо. И как только я вновь начинаю думать о плохом, у меня в жизни какой-то пиздец происходит именно с этим человеком. Я не знаю, как это объяснить. И как от этого отвыкнуть тоже. Так. Привет. Метку. Да нет, вроде. Он, получается, верхний ключ сделал короче, чем надо. А нижний я не знаю, почему не подошел. Если ты про сериал, то я смотрела. Только я не все серии смотрела. И даже не все сезоны. Я на первом остановилась. Блин, так впадло вставать смотреть. Из Подмосковья.
такой сон. На прошлых выходных. А ты почему не смотришь? Я сейчас другой сериальчик смотрю. Тоже интересный. Только долго ждать серию приходится. Сейчас. Рейс 828. Монтего. Он недавно вышел. Вот. Привет. Да, может, завтра дойду. У меня завтра появились дела. Вот. Может быть, завтра дойду. Но это не точно. А, нет, я завтра не дойду до него. Мне не по пути. Что вам еще рассказать? Ой, да ладно, как будто не меняются. Не, они меняются раз в 100 лет. Ну, преувеличила чуть-чуть. Ну, блин, подумаешь. Привет. Такое чувство, как у меня живот такой большой. Давай. Маленький, плоский. Я, короче, в начале осени, я не знаю, был ты в этот момент или нет, хотела жирок себе отрастить, но у меня ничего не вышло. Он постоянно куда-то исчезает. Он вроде нарастает, а потом опять куда-то исчезает. И я забила. Дошика больше нет. Я сегодня ела картошечку. Только уже сама готовила. Ну, жарила. Нет. Да ладно, ничего клевого нет. Ну, спасибо. У меня, кстати, пресс есть. Прикиньте. Верхний. 2 кубика. Вот если напрячь, то есть. Да я не вру. Я вот в свое время, в школьные годы, была такой спортсменкой. Закачаешься.
школьные годы и насмеялась, и накачала. Не, ну в школе я в натуре прям вот спортсменка была. Я с 4 по 9 класс в футбол играла. Вот, на городские соревнования ездила. Потом на соревнования по лыжам ездила. Вот. Потом что там, кросс сдавала. Что только не сдавала, короче. Вот. Я была хорошей девочкой. Потом пошла в шарагу. И на 1 курсе я поняла, что на этом моя карьера закончена. Что у меня больше не будет физкультуры. Ну, блин, ну не знаю. Не, ну, в школе я баловалась еще. Ну, типа, там, сегодня покурила, через месяц еще покурила. Вот иногда, да, я так и тоже... Иногда я тоже так думаю. У меня порой такое чувство, что я деградирую. И мне это вообще не нравится. На программиста. А, в натуре, да. Не ПТУ, а колледж. Серьезно. Какого-нибудь. Я так. Ну как учусь? Я изредка посещаю свою профессию. Не знаю, у меня вроде все нормально. Я у всех глючу или только у одного человека? Ой, вас хотя бы чему-то учили. У нас, короче, типа, была практика. Ну, раз в неделю. Мальчики играли в КС, в Warface, ну не суть, короче. Вот. Ну, а девочки, а нас не так много, хуй пинали. Ну ладно, короче, в телефоне сидели. Вот. Сейчас 3 курс. Мы как бы выпускаемся. У нас практики вообще нету, потому что у нас нет компов. Вот. Вы зашибись. Все шикарно. Привет. Не, вот я помню 1 курс, первые полгода мне пипец как нравилось. Вот я отвечаю, это жестко было. Для меня выходные это был адом. Вот серьезно, я так хотела в шарагу. Потом что-то пошло не так. Потом я начала жестко забивать хер. На 2 курсе я тоже забивала хер. Я туда не ходила. Ну, суть в том, что мне было не по себе. Потому что я себя чувствовала какой-то замкнутой там. Как бы мне не с кем общаться там.
Я хотела на втором курсе перевестись, но мне не разрешили. Поэтому я осталась. С девочками я не контактирую. Ну, так, привет, пока, там, как дела. Но нет такого, чтобы там нормально вот общаться. Такого нету. Вот с пацанами там бывает, типа, что-то там нормально, можно поговорить. Но с девочками нет. Меня всегда тянуло лишь только на одну профессию. Мне всегда нравилась профессия фотографа. Мне нравится это, вот серьезно, фотографировать, редактировать, обожаю просто. Вот, но так как у меня не было варианта поступить на фотографа, я больше никуда не хотела. И тетя предложила мне пойти на программиста. Вот. Типа, мы тебе поможем, у тебя все будет хорошо, не переживай. Я такая, ну ок. И я пошла на программиста. Ку-ку. У меня фотоаппарат нет. Да нормально. А у тебя? Привет. В смысле, на чем мы пишем? На айфоне камера хорошая, я не спорю, но это не то. Нет. Вот у меня у одноклассницы фотоаппарат профессиональный, хороший. Мне прям... Я когда его в руки беру, у меня вот просто, знаете, сердце в пятки уходит. Я такой кайф ощущаю. Я помню, был второй день, как я купила... Сейчас я прочитаю вас. Я помню, был второй день, как я купила себе iPhone. И я пошла фотографировать девочку. И получился такой момент, что у меня в руках был мой телефон, и фотоаппарат. И что-то... У меня, короче, был выбор, что должно упасть. Фотоаппарат или новый iPhone. И как вы думаете, что я уронила на асфальт? Я уронила iPhone. Фотоаппарат был для меня дороже. И вот у меня до сих пор остался скол 6+. Вот так вот. Чаще всего мечты не сбываются. Ой, я уже не помню. Какой ты умный. Я сейчас свой iPhone продам 20 000. Какой я нормальный фотоаппарат куплю? Это во-первых, а во-вторых, я буду ходить без телефона. Это вообще не вариант. Да, даже за 20 его не продам, там даже меньше получится. Не, у меня телефон в идеальном состоянии, в принципе. Вот серьезно, он в хорошем состоянии. Я постоянно его носила в стекле, в чехле. Вот, ну, есть там 2 скола у меня. А так все хорошо. Вот тебе все смешно, а мне не смешно. Ну, когда как, на самом деле. Бывает, что каждый день снимаю, бывает, что раз в неделю.
Буду ждать на трансляции. Ну, надеюсь, что это так. Привет, я тоже Маша. Сейчас уже буду выключать. Вот сейчас вам последнюю историю расскажу, и все. У меня, кстати, был фотоаппарат Nikon 530, что ли. Я уже не помню, короче. И он мне достался совершенно бесплатно. Я была в классе в 7, наверное. Сейчас я вас прочитаю. Секундочку. Я была в классе в 7, и у нас была учительница по немецкому, какая-то странная очень. Нет, точно не он. Ну, такой тоже был, но я его продала потом. Купила и продала. Короче, не суть, я не помню, что это был за фотоаппарат. Был он полупрофессиональный. Вот. Я, короче, чисто по шутке написала письмо Деду Морозу. На немецком, ну, не суть, короче. Написала письмо Деду Морозу. Вот. Надавила на жалость. Мол, хочу фотоаппарат, мечта и все такое. И 28 декабря приходит ко мне, значит, Дедушка Мороз с фотоаппаратом. У меня столько счастья было, вы не поверите. Вот. Я очень любила этот фотоаппарат, вот серьезно. Но потом он, конечно же, уже устарел. У меня появился iPhone, который фотографирует лучше, чем этот фотоаппарат. И я его продала в скупку за 3000, по-моему. Добавила денег и купила себе Nikon 3500. Мне он вообще не понравился. Вот, и я его продала. Купила я его за 9000, тоже в скупке. А продала я его, 1000 за 5, по-моему, если не меньше. Ну, короче, вот такая вот история. Так, сейчас я вас прочитаю. Одна история охуительнее другой. Это сарказм? Ну, у меня просто другая ситуация немного. Вот. Как позже выяснилось, это вообще был мэр города. Прикиньте, да? Мэр города оделся в костюм Деда Мороза и принес мне фотоаппарат. Вот. Ну, я тогда была глупая девочка, я хотела только полупрофессиональный фотоаппарат. А надо было просить профессиональный. Так. Или Canon 3500. Я не помню. Как это за какие? За красивую улыбку. Короче, ладно, я не помню, что был за фотоаппарат. Я потом посмотрю. И если вы меня потом еще раз спросите, я вам скажу, что это был за фотоаппарат, с которым я также всколыханулась. Я борзненькая. Ну, хотя когда как. По настроению. Да чем я на нее похожа, блин?
Мы совершенно разные люди. Ты не первый человек, кто мне это говорит. Такс. Да, вот серьезно, я похожа сама на себя. Спасибо. Да как ты, блин, угадал? Блин, я пледик забыла. Не, я покурю и все, и спать. Инста без проблем. Машка, нижнее подчеркивание, 081. Приветствую. Перед сном покурить надо. А я не знаю свой номер телефона. О, нихера, смотрите, как красиво. Ну, хотя ничего необычного, но все-таки. Так четко видно. А хотя через камеру. Да, Машка, нижнее подчеркивание, 081. Все верно. Не знаю, я не пробовала в мягком халате спать. Спасибо. Ну, не такой он уж и большой. А, да, точно. Давай не будем. Не особо. Королев. Да, есть. Не, ну я поближе. Да. Да. Да ладно. Ну, типа, всего лишь город. Геолокация выключена. Город большой. Ну, в принципе, нормальный. Большой. Окей. Я пока не работаю. У меня просто уже были ситуации, когда просто спрашивали, где я живу, и приезжали. Вот. Нет, тогда была включена геолокация, а сейчас выключена. И тогда я находилась в микрорайоне. Тогда меня было легче найти.
У меня в Рязани друг живет. Я тоже в ахуе была. Я уже всю выкурила. И, кстати, по-моему, в прошлый раз я тоже всю выкурила. Потому что я что-то не наблюдаю тут у себя половинки. Блин, ну, не знаю. Наверное, не особо хочу. Наверное, в этом дело. Доброй ночи. И мне было приятно. Нет, у меня телефон выключился. Да. Ну, если мне будет не лень, то да. Серьезно, смотри, лишь заряжаю. Согласна. Первое время мне было очень тяжело вставать в 6 утра. Потому что обычно я вставала в 8. Ни в Королеве, ни в Москве. Ладно, ребят, всем пока. Доброй ночи. 18. Было приятно с вами пообщаться. Не знаю, зайду завтра или нет. Посмотрим. Вот. Так что, пока. Сейчас подпишусь. Ой, не то нажала. Надеюсь, что сны будут добрые, а не как обычно. Привет и пока. Я уже выхожу. Все, всем пока.